Пандемия внесла коррективы и в летнюю оздоровительную кампанию. 18 июля – первый день летней смены в загородном оздоровительном лагере «Костер». Пройдет она по новым правилам. И питание, и игры – все в небольших компаниях. На проходной измеряют температуру, сотрудники обязательно стоят в масках. Лагерь будет работать в закрытом режиме, вход родителям воспрещен. Открыли наш лагерь «Костер», сегодня заехали дети. Ну, конечно, все по-новому, все по-другому. Спасибо большое администрации области, лично главе администрации Александру Валерьевичу Никитину. Мы получили 12 миллионов рублей, все, что мы хотели. Закупили все необходимое оборудование, все необходимые средства защиты. Поэтому на сегодняшний день мы готовы к принятию и уже приняли 95% всех тех детей, которых мы ждем. В том числе почти 100 детей котовчан. Уважаемые родители, к вам обращаюсь. Прежде всего, забудьте, пожалуйста, на 3 недели сюда дорогу. Все равно вас никуда не пустят, никакие передачи не будем передавать. А если все-таки это случится, то будут приняты очень жесткие меры, вплоть до того, что вы заберете ребенка из этого лагеря. Не надо делать нарушения. Карантин здесь на 3 недели для безопасности ваших детей. Все необходимые меры для этого мы сделали. Ну а нашим детям хорошего отдыха.